Ребята, доброе утро. Я хочу сегодня записать видео. И начну я с того, что у меня по траку опять проблемы. Подскажите, что делать? Сейчас я буду подходить ближе к своему траку, и вы начнете слышать звуки. Такие звуки, как будто трак чихает реально. Вот, я не знаю, в чем дело. Я взяла этот груз, обычный груз амазоновский. Я взяла его с Орегона, везу его в Кентаки. Вот. И я сейчас нахожусь на Rest Area. Rest Area — это такое место, где можно и машинам легковым отдохнуть, и тракам, например, отдохнуть. И там вот, откуда я сейчас вышла, там находится уборная, умывалка и немножечко там такие машины есть, такие специальные, да, со снеками, со всякими шоколадками, все такое, и все. Больше здесь ничего нету. Зона отдыха называется, вот. И у меня такой вопрос. Почему вот трак начинает вот так вот делать постоянно? Я не знаю. Это у меня во второй раз. Первый раз был, но через некоторое время он прошел. Поэтому я не заметила, да. А сейчас прямо уже не со вчерашнего дня. Со вчерашнего дня вот так он делает. Помимо этого, вот он мой трейлер. Вот. И помимо этого я вчера ехала, получается, и увидела, что от меня что-то отлетело, короче. Что-то отлетело. Сейчас я хочу посмотреть, что у меня отлетело. Потому что я реально видела, что что-то вот так прям летит. Короче, мы вот так цепляем трейлер, потом вот такие вот замочки ставим. Так. Что-то отлетело. Так, там. Слышите, да, такие звуки? Что это? Что это? Как часто может это происходить? Сейчас еще раз услышите. Вот это что это вообще? Это я стою так, и он пшикает. Я еду, он пшикает. Ой. Я не понимаю, ну что это такое вообще? А еще я хочу вам вот это вот показать. Вот что вчера отлетело. Представляете? Короче, вон то, видите? Колесо. Блин, колесо закрыто, прикрыто, да, вот это вот этим. И вчера, оказывается, вот эта штука отлетела у меня. Я в шоке, ребята. Напишите в комментариях. Вообще вот это нужно? Нужно это восстанавливать или не очень нужно? Потом можно. Или по инспекции не пройдет. Вот это вот мне интересно. А еще почему такой вот звук? Можете мне тоже, пожалуйста, написать в комментариях. Вот. Не знаю, что я буду делать. Этот звук меня просто достал. Я ночью отключаю трак. А вот на вот это посмотрите. А вот на вот это посмотрите. Отдельно там есть дырка. А вот здесь, с этой стороны, ну, с этой стороны более-менее нормально, да? Просто вот этой штуки нету. А здесь она совершенно другая, черного цвета.
А там с белого цвета. Почему? Потому что у меня авария была. И у меня вся фара разбилась. И вот этот вот бампер тоже полетел. Я заплатила $3000 с работой, с фарой, с бампером. И у меня еще шланг куланта они меняли. Короче, общая сумма вышла в $3000. На механику очень много денег уходит, да? Помимо этого, мне сейчас теперь вот это надо вот вылечить его, простуду. В общем, захожу я теперь в трак и посмотрим, послушаем, как это будет изнутри трака слышно. У меня Volvo, она немножко приглушает звуки. Но вы слышите, да, что мотор гудит. Я прям слышу, что мотор гудит. Вот так. И потом от этой стороны прям этот... Вы слышите это, да? Вообще, я не знаю, что делать. Но в горах такого нету. Ну, не знаю. На ровном месте вот он сейчас просто не может никак отчихаться. О боже. Вот это вечером отлетела, что ли, штука. Да, ребята, вы мне посоветовали избавиться от нее. Сейчас я буду от нее избавляться. Блин, лучше пусть я его сломаю, чем он по дороге упадет. Давай. Вот так, может быть, вот так. Чуть-чуть осталось. Ух. Все. Открутила деталь. Блин. Вот этот звук меня прям тревожит, я не знаю. Знаете еще, что мне в траке неудобно? Мне в траке неудобно то, что вот рядом с сиденьем, с правой стороны, есть вот этот iShift. Мне вот этот iShift так неудобен, потому что когда ты встаешь, ты его задеваешь, ты садишься, ты на него садишься. То есть он такой неудобный. Вот. И реально нужно его обходить. А сзади меня, сзади моего вот сиденья, у меня холодильник. То есть у меня сиденье уже этот фиксированное, да, то есть ни вперед, ни назад. Только вперед можно, а назад уже нельзя. То есть фиксированное. И я, чтобы не задеть вот этот iShift, постоянно аккуратно сажусь, аккуратно встаю. Но все равно, если, например, студента брать или еще что-то, или сама забываешь, садишься же на него. Блин, это реально неудобная штука вот эта вот. Вот, неудобная штука, сидит рядом, стоит. Кстати, у меня есть одна история про мои батареи. У нас в траке 4 батареи, аккумулятор, да? Я про них отличную вам историю расскажу, капец. Я, короче, в феврале месяца, в конце февраля месяца поменяла в Орегоне, поставила новые батарейки, потому что у меня за ночь они сели, пришлось их восстанавливать, а потом мне посоветовали все поменять батарейки, потому что из старых двое уже не рабочие были, они уже потекли. И я поехала, получается, через дорогу, там паркинг, да, парковка, и я там, получается, посадила свой трак. Ладно, у нас есть такие кабели, с другого трака я подсоединилась, зарядилась и через дорогу поехала, там называется Джубиц в Орегоне, вот этот вот большой паркинг Джубиц.
по $150. Вот, где-то примерно так. И через 2 месяца я поехала, получается, тоже по работе в Денвер. В Денвере у меня тоже сели батарейки. Я позвонила в сервис-центр TA. Они приехали, не смогли. У них есть такая какая-то специальная коробка заряжать аккумуляторы. Но у него не получилось зарядить аккумулятор мой с этим. И он говорит, что будем делать? Я говорю, ну а что делать? Он говорит, только поменяем. Я говорю, ну они новые, им всего лишь 2 месяца. Он говорит, я не знаю тогда, говорит. Я говорю, ну меняй тогда, ладно. 4 батарейки поехал, привез, поменял. А эти мои 4 оставил у меня, короче. Он хотел их с собой забрать. Ага. Вообще, я ему говорю, оставь. Он такой, ну ладно. И потом... Вот, и потом, получается, я ждала момента, когда же я в Орегон-то поеду, в этот Джубиц. И поехала, оставила, сказали на пару дней, но уже 3 дня прошло и не звонят мне. Они сказали, что хотят проверить эти батарейки. Если они будут рабочие, то они мне вернут деньги. Ну, смотрите, сколько денег сейчас они стоят. Вот раньше я их брала за 150, а сейчас они уже по 180, на $30 уже больше стали, да. Но они мне до сих пор еще не позвонили. То есть, что я хочу сказать. Сейчас цены не только на дизель, бензин поднялся, на продукты поднялись, на квартиры на 30% поднялись. Вот стоимость квартиры, квартплата, все поднялось. И машины покупать очень дорого, и траки. Сейчас все поднялось. Не только это, но и запчасти также тоже подорожали. Вот всего лишь в феврале месяце эти же самые батарейки я взяла за 150, а приехала, когда я в Орегон посмотреть, уже они стоят под 180, представляете? Как несколько месяцев, оказывается, как играет роль, все меняется. Но вообще мы надеемся на лучшее. Здесь все время все меняется. И мы в надежде, что цены упадут, что у нас будет такой же маркет, как и раньше, может быть и лучше. Хотя бы как и раньше.